Привет, один стартап шоу и что такое мозголет. Все, <laughs> Джулия Робертс через який Крым-Тарим она прошла. Еще Сани, Лавика Викторина подарки самым умным и внимательным зрителям. Я пропоную стартовать и как раз Робертс, эта насадка красуня потребует нашей уваги. Эй, она рыжеволосая миссия, для меня это просто прекрасный пример для подражания, потому что в жизни у девушки случалось невероятное количество failов и травлов Знала ли ты, например, что она работала длительный период времени и кассиром? Она и... с 13 роки, Флайта. Да, с 13 да, да. И а, продавцом обуви, также консультантом по продаже обуви. Еще, боже, кем она только не работала? пиццерии, в мороженице Баскин Робинс. А, а чем она гордится, на за сейчас, тем, что может продать просто за одну хвилину все навколо. То есть это и картофель, и чизбургер, и кола, и все сразу. разу. Вот, каса, И вот тогда стояла эта красотка за кассой и подумать даже не могла, что через какой-то период времени ей предложат роль, которая всемирную популярность и призвание принесет, а также еще и 300 тысяч долларов. А Можливо, ее, не пометила, я как раз где-то там, біля а Мені все таки здається, що вона приходила, проходила якісь кастинги її обрали, побачили в ній якраз зірковість, Побачили, що це дійсно бездоганна акторка. І запросили на роль красуні Красавки, ви все підводили. А от втора роль за улыбку Мони Лізи Джулія заработала 25 п'ять мільйонів зелененьких. Вот так, друзі. поэтому бери пример с Джулией Робертс. И не обращай внимания на травмы и фейлы, которые возникают у тебя на жизненном пути. Рухайся до вино, помыляйся, но не зупиняйся. Разом из Нескафе Одному у стартап-шоу на М1. Германії создали мозгальот топором он силой мислі. Я, я, я да, я то, нічого більше не розумію. Добре, отже, до мозгальоту це мізко літ. Так ось, якщо казати про цей гаджет або ж цей літак, то дійсно не можна керувати однією думкою. Mm. Як все це робиться, береться мозг. Туди вбиваються цміхи. Жарто. <сум> да, ні, насправді ні. Тобто, чіпляється спеціальні датчики прямо до а, вашої черепушки, так, і вони якраз Знімаються усі показчики вашого мозку, його активності. І однією лише думкою пілоти можуть брати і підіймати цей літак. І причому взяли сім осіб, посадили їх. Один з них взагалі ніколи навіть не бачив літака і каже, так, давай підіймай. Він такий оп. І он дійсно взлітає, і а, були якраз дослідження, проходили, проходили, проходили. Жоден літак не розбився. Тобто її підняли його думкою і посадили. Все це зроблено, зроблено для того, щоб у майбутньому люди будь-які на планеті могли а, справитися з керуванням літака, якщо раптом що станеться. І над проектом Брайан працюють сотрудники Берлінського і Мюнхенського технічного університету, а фінансову підтримку ОПАПА обеспечувати Євросоюз. Викторина! Yeah. <laughs> Вопрос! Вопрос, внимание. Как называется стартап, который, который перевоплощает каждый пройденный шаг в благотворительность? Деньги на благотворительность. Ваш вариант Human Miles, другой вариант Charity Miles, Good Food, это вариант третий. И если а правильно поднимаетесь на лавику, можете еще раз поднять руку. А, это неправильная ответственность. Это была отказка. Оставляйте свой правильный вариант на IdeaXM1 TV. Ах, милые мои, разумные же мои, но сегодня мы все стали умнее на еще одно слово стартаповского сленга, а именно фасилитатор. Боюсь себе представить, что это, но, но что-то мне подсказывает, что это, да? Это что-то неприличное. Мы не знали, же нам можно підімати свои своє думке, літаки. И мы узнали о том, что благотворительностью могут заниматься не только знаменитости и артисты, но также и обычные люди. Спасибо нам за это нашему гостю. У нас есть. Три направления социальной адаптации детей из детских домов. То есть мы сами ездили, сами организовывали, приглашали людей профессионал. Также было направление, мы работали с питомником и животными и мы занимаемся. Вот до сих пор этот проект остался это чистка озера Лебединое на поздняках. А завтра на Лайка буду вам расповедать, и любовь со вкусом Фейхуа. О боже! А также еще множество стартапов, мировых масштабов, новостей, инноваций. Все это вместе с нами. Флановые наши стартап-шоу на один.